Ступица масляного насоса находится на верхней крышке гидротрансформатора и приводит в действие масляный насос КПП. Вот пример износа и повреждения ступицы. Новая же имеет гладкую и ровную поверхность. Довольно часто встречается износ ступицы, связанный с перегревом КПП и редкой замены масла. Ремонт производится путем замены ступицы. Старую вырезают на токарном станке, подготавливая площадку для новой ступицы. Ступица устанавливается собственного производства компании Transfix. После этого новую ступицу вваривают на специально оборудованном сварочном станке. Он обеспечивает ровный и герметичный шов, без наплывов. После такого ремонта гидротрансформатор будет возвращен в работу с гарантией до 3 лет.